Давай, Добрик, я на видео теперь включила. Ты хотел, чтобы я тебя на видео сняла? Расскажи, что это за костер? Я сделал костер. Из чего ты сделал костер? Из палок, из бумажек. Кто тебе помогал? Никто. Молодец. Это твой первый костер, да? А расскажи, как же ты огонь добыл? У тебя спички были или зажигалка? Как? Ничего. Ну, ничего, да. Расскажи свой фокус. В чем секрет твоего огня? Потому что я нашел дымок и туда плюнул. И мы туда палки, бумажки. И загорелся костер. Молодец. Ты ехал на велике, увидел дымок, накидал туда палок и получил огонь. И очистил всю поляну от мусора, да? Тут вчера кто-то праздновал Хэллоуин, 2014 год, 31 октября. Кто-то праздновал Хэллоуин, вот тому доказательство. И оставили от себя кучу мусора. Добрыня попалил весь мусор, очистил поляну и развел свой первый костер без помощи чьей-либо. Добрик, помаши ручкой, я снимаю. Все.